растерянность и горы. Важко, тяжко. Что такое сделать с да <плес> Мы все в слезах вот эти все дни провели. Ой, не спрашивай. Почему мы здесь? Что происходит? Живя в этом городе, я первый раз сталкиваюсь с такой ситуацией. Думаю, не только я, вся страна. Впервые мы сталкиваемся с тем, что у нас происходит. Мы никогда не жили во время войны. Для чего мы здесь? Для того, чтобы людям, которые приехали сюда в растерянности, не зная, что их ждет дальше, куда им направляться, помочь и подсказать. Военные, они обязательно должны находиться на передовой. Мы молимся за них, чтобы Бог даровал им победу. Журналисты освещают и говорят нам правду. Я, как священник и священнослужители церкви, мы хотим людям дать утешение в это непростое время, дать слово надежды и практически помочь им тем, чем мы можем устроить где-то на ночлег, направить их с той стороны и с той стороны постараться устроить. Здесь дать тепло, по крайней мере, несколько теплых слов, які зможуть загрити їхню душу і дати надію на будущее, тому що ми віримо в нашу победу. Я прийшов сюди з думками, щоб допомогти людям, допомогти дітям. Я розумію, що зараз людям найбільше потрібна підтримка. В першу чергу я несу людям радість, тому стараюся посміхатися. Перед таким служженням людям молимося, щоб нам Господь давав силу, допомагав. Сейчас, когда кажется, что все, что было стабильным, и те основания, которые, на которые люди старались опереться, ценности, материальные, может быть, ценности или какие-то другие, они, кажется, сегодня все разрушены. Но единственное, что остается непоколебимым для нас, это Слово Божье. Полностью переоценка всех ценностей. И вообще вот мир с ног на голову перевернулся. И Би, ми живемо в одних вещах. у мене вдома повний гардероб вічей, а би, все залишилося вдома. Ми сьогодні помились, ми змогли виспатись і це радість зараз. Вже матеріальні цінності відходять на багато. Шість днів питалися, як попала, дишалі пилі, спали на бетоні. Вони налякані вони не знають, що робити. Але Бог, наш єдиний, він знає, що робити. Він нас ханить і завжди Він є в наших серцях. Треба вірити, і він завжди обгорне, прийме всіх, хто до нього прийде обов'язково. Ми дуже благодарні, що нас зустрічають так хорошо. Ми навіть не чекали. З нами троє дітей. Мы сбежали от войны, я надеюсь, что это когда-то закончится, и мы все будем счастливы. А ребятам, всем волонтерам огромное-огромное спасибо. О, я дуже вдячный, дуже вдячный. Девчата, хлопки. Спасибо вам, блин. <соцентрология> <соцентрология> волонтерам, что вы делаете просто прекрасное просто дело. И спасибо вам большое. <соцентрология> Сегодня самое ценное, что осталось у нас, это отношения друг с другом. Мы видим эту поддержку, как мы объединились вместе, как настоящие ценности взаимоотношений стали важны. Сегодня уже не виртуально, сегодня реальная нужна помощь, когда нужно протянуть конкретную руку и поддержать человека. Я просто верю, что Бог может помочь нашей стране и всем нам и всем.